У посланника Аллаха был сподвижник, которого звали Абдуллах бин Хузафа. Пожалуйста, прочитайте его историю. История поразительная. Во времена Умара, сына Хаттаба, повелителя правоверных, да будет доволен им Аллах, Абдуллах бин Хузафа был в походе, и его захватили римляне. Тогда у римлян правителем кто был? Геркулес вроде. И когда Геркулес узнал, что его армия захватила группу мусульман, причем один из них сподвижник самого пророка, он так обрадовался. Мол, вот эта крупная рыба попалась нам. Когда он услышал об этом, они мусульманами не были, но они столько слышали о сподвижниках пророка, о Мухаммаде, саллаллаху алейхи вассалям. Мол, вот арабы во главе с Мухаммадом мир идут завоевывать. И когда он узнал, что один из пленников – сподвижник пророка, он людям своим сказал: приведите его. Испытать его захотел. Причем это реальная история. И вот, приводят Абдуллу, перед ним правитель римлян, и тот судил Абдуллу по каким меркам? По меркам своих людей. Но вот мы с вами кого-то оценить захотим, как мы будем сравнивать? Сравним с тем, что знаем. Так же? Типа он хорош как кто? Хорош как вот он. Короче, будем сравнивать с тем, что всем хорошо известно. И вот, так обрадовался он. Приведите, говорит его. И вот говорит Абдулле: я тебе дам половину своего царства. Смотрите, половину. Не половину дома. Половину государства. Половину, говорит, тебе дам. И женю тебя на своей дочери, если оставишь религию Мухаммада. Представляете, да? Мы вот тут сидим такие на исламе, да? И нам кажется, что это легко, мол, я бы сразу отказался. Но не надо так думать. Сколько из нас бороду сбривают, чтоб начальнику угодить? Сколько из нас вот в этом не хотят ходить, чтобы не выделяться? Я что, на работу приду вот в этом? Брат, надо быть умнее. В этом я работу никогда не найду. Ну вот, а теперь подумайте, половина царства. Пол империи. Иной раз за ничтожную цену мусульмане религию Аллаха продают. Когда документы заполняешь, вот у нас в Австралии, например, если напишешь, что не женат, тебе дополнительные проценты причитаются с твоих налогов. В итоге все не женаты, все мусульмане не женаты. Почему? Потому что 500-600 долларов тебе обратно вернут. Видите? Мы готовы врать и подписывать это своей рукой. Ради мирского. Вот и представьте. Человеку что предложили? Половину империи. И дочь императора в жены. А Абдуллах что сказал ему? Я не оставлю религию Мухаммада даже на мгновение ока. Говорит, хоть всю империю мне отдай. И всех женщин за меня выдай, я не оставлю религию Мухаммада. Император такой: ладно. В этом Абдуллах выстоял. Ничего, думает, я его достану. И в итоге говорит людям своим: приведите лучшего лучника. Кто из лука лучше всех стреляет? Говорит, а Абдуллу к стене. Говорит ему: припугни его. Стреляй рядом с ним. Можешь в ногу, но не убивай. Тот стреляет, Абдуллах не двигается. Ему не страшно, не двигается он. Ладно, говорит, приведите мне 2 пленных мусульман и сварите их в масле перед ним. 2 мусульман. И вот их опустили в масло. В итоге, естественно, мусульмане сварились заживо. Кости отделились от кожи. Абдулла ни в какую. Император в замешательстве, мол, я все перепробовал. Подкуп, пытки, все. И он решил, что сработает то, на что падки его люди.
Думает, ага, придумал. Говорит, в тюрьму его. Самую красивую найдите, приоденьте и к нему. Через 2 дня выпускают их. Она говорит, клянусь Аллахом, я уже не знаю, я женщина или мужчина. И не знаю, он человек или скала. За 2 дня не взглянул на меня. Это Абдуллах. Император не знает, что делать. Испробовал все варианты. С ним не договоришься. Хотя по шариату у Абдуллы было право соврать, сказать «да, я ухожу из религии». Но он этого не сделал. Император людям говорит «добивай». Тоже в масло его. Сварите его там, и все на этом. Его подвесили и начали опускать. И когда уже вот-вот опустили, он заплакал. Один из охранников такой радостный, мол, он человек все-таки. Смотри, плачет. Императору кричит, он плачет, плачет. Тот такой, ага. Давайте, давайте его сюда. Привели Абдуллу к нему. Ну и император говорит ему, ну чё, Абдулла, плачешь? Передумал? Абдулла говорит, я не из-за этого плачу. Я плачу не из-за того, что вот-вот умру, а потому что у меня есть всего одна жизнь, которую я могу отдать ради Аллаха. Я бы хотел, чтобы жизней у меня было сколько волос на теле, чтобы отдавать одну за другой ради Аллаха. Вот это мужчина. Ему реально ислам в сердце зашел. Ислам — это не просто знание, что халяль, что харам — это образ жизни. И когда император увидел это, он понял, люди Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, обладают особенным мировоззрением. Ладно, говорит, поцелуй меня в лоб и можешь идти. Император ему так говорит. Дескать, ну не могу я убить такого человека. Ну как такого убьешь? Просто, говорит, поцелуй меня в лоб и свободен. Абдуллах говорит, не буду. Представляете? Поцелуй в лоб и свободен. Но Абдуллах говорит, ладно, я поцелую. Если со мной освободишь всех мусульман. Ладно, говорит, поцелуй меня в лоб и идите. Он освободил его, освободил мусульман, и когда обо всем этом узнал Умар сын Хаттаба, он встретил Абдуллу на границе Медины, и каждый поцеловал голову Абдуллы.